Грузинин пек зор капиталист. Onun akşaları Şitil'de, Şveysariya'da jata. Onun altınlarını da televizor aşağı ko'rsatdilar. За Грудинина, во-первых, национализация ресурсов, наших богатств, нашего народного, то есть газ, в первую очередь нефть. Во-вторых, такой вброс в его адрес идет в такой вброс ложный. Это уже вторая причина. И третья причина за то, что он объединил все левые, всех левых, ультралевых даже, националисты даже с ним объединились. И поэтому я ему доверяю. За Грудинина. Почему? Ну, потому что это человек дела, который смог на деле показать, что он может работать. Мы думаем, что он поднимет Россию, как свой совхоз. Я не достигла еще того возраста, когда могу голосовать, но если бы у меня была бы сейчас такая возможность, конечно же, я проголосовала бы за Павла Грудинина. Почему? Потому что я считаю, что это действительно человек, который выведет нашу страну на новый уровень, который не будет нам брать и из года в год вешать лапшу на уши. Я верю в него. Грузинга тавышына бирем, только ол булмаса көне кандидат именно президент булырлык. Не үшін? Чөнки аның бөтен күрсәткән әйберләре бүгенге көне халык өчен һәм ул көрәшә именно менә шушы коррупция өчен. Бүген бөтен эшләгән халыкның акчасы чит илгә китеп, чит ил ясап китә. Я буду за Грудинина, естественно. Почему? Ну, потому что я за ним следила в течение полугода. Он отвечает всем моим чаяниям и мыслям по поводу президента. То, что он хочет сделать по-настоящему бесплатную медицину, бесплатное образование, это для моих внуков вообще самое, как говорится, необходимое в жизни. Мне кажется, молодежь, которая интересуется политикой, она пойдет за Грудинина, которая просто смотрит телевизор и, не знаю, не верит СМИ, которые показывают неправду о Грудинине, то пойдет за Путина. И я буду всех, допустим, своих друзей и родственников просить, чтобы голос отдавали за него, только за него. Не русские тоже, мое мнение, я думаю, наверное, они также примут. Грудинина, да? Да. Он не просто демагог, а то есть человек дела для народа. Мы хотим, чтобы национальные богатства принадлежали народу. И все деньги от продажи полезных ископаемых поступали в бюджет. Мы хотим, чтобы богатые платили большой налог, а бедные не платили его вообще. Мы хотим, чтобы была просто монополия на спирт, и все деньги от продажи ликероводочной продукции поступали в бюджет. А на эти деньги государство сделало то, что написано в Конституции. Дело бесплатного образования, бесплатного здравоохранения, выбрали из бюджета пенсии, чтобы люди, которые работали всю жизнь на свою страну, жили достойно, чтобы в стране не было бедных, чтобы молодежь имела первое рабочее место и точно знала, что она может взять беспроцентную сумму в банке на покупку жилья. И у нас только два пути. Первый – это остаться на том пути, по которому шли, когда чиновники, олигархи главные. Или второе – чтобы мы с вами проголосовали и изменили развитие страны в сторону справедливости, в сторону социализма, в сторону вот этой программы «За всех». Мы должны развивать собственное производство. Не должно быть так, что китайцам выгодно, а российскому гражданину не выгодно. Выгодно должно быть заниматься бизнесом здесь и нам. Нам нужно сделать так, чтобы суды заставляли средства массовой информации не только печатать опровержения, но и платить такие штрафы, чтобы было неповадно этим заниматься. Тогда у нас все наладится. Средства массовой информации должны быть независимыми. Нужно, чтобы общество само решало. Ни в коем случае нельзя командовать. Не надо насаждать русский язык, не надо насаждать татарский, не надо никак насаждать. Люди сами должны принять решение, какой язык им учить. И тогда все наладится. Спорить по этому поводу без нас.